Можем скачать. Взяли в разбор, вот у молодого человека машину, вот помаши рукой, Кадык, помаши, скажи, вот, взяли у него машину эту, теперь эту машину поедет у нас куда? В разбор. Вот. Удачная, так скажем, это продажа, у нас тоже удачная покупка. Да, обзор. Охуительная покупка. Вот, короче, смотри, обзор идем, да? Значит, смотри, тут все как не есть, так, да, нормально. Вот, ржавчинка чуток, да? Вот. Не, ну в целом, что, я думаю, разбор вообще норм, это поправим. Норм. Короче, надо прикурить теперь вот ту машину и поехать дальше по делам. Да. Вот так вот все.